powierzyliśmy sprawę w najlepsze możliwe ręce. Hubert Kowalski. Wielkie brawa jeszcze raz.
исполнении Яну Поспешанскому, который приехал специально с все это собрал. Тихо, спокойно. Собрал. Подарил сегодня молодым людям. Молодцу и Сыну и Духу Святому. Молодцу и Сыну и Духу Святому. Отцу и Сыну и Духу Святому. Дякую, Боже, за музичне представлення 2017. Ми про себе запрошуємо наших сапров гурткана, вони вже тут з нами. Гурткана к нам приїхав з далека. Вони приїхали аж з України. Спеціально для нас. Специально для нас за концерт. И верим, вдячны для них, и верим, что с ними разом.